Редактор субтитров Есть несколько телефонов, координаторов, и им люди приносят, ну все, и обычно едут машины скоординированно. Мы вот как раз не попали под ту группу, а мы вчетвером с друзьями решили все-таки, что нужно поехать и что-то привезти. Я позвонила в Изюм э, начальнику штаба Изюмского, его зовут Василий Яковлевич Лесик, и спросила, что нужно. Он сказал, что здесь очень много военных, и город э, Изюм сам их обеспечивает, и нужны хотя бы такие элементарные тазики для бани, вот с ручками оцинкованные. Потом нужны э, пополняшки, это всегда нужно для телефонов, для мобильных телефонов. Э, нужны, э, ну, может быть, какие-то сладости ребятам просто. Вот и обязательно, это уже я сама посчитала, ну, и это подтвердилось, нужна какая-то, э, ну, какие-то книги, чтобы вот почитать что-то. Вот я им привезла украинскую хартию вильной людины. Ну так, я понимаю, на поганой куртке. Спальные мешки. это не походная вещь. Чисто спальные мешки. Спальные да? мешки. Походные, да? Керемат да? спал Ha ha ha! Я їм уклінно дякую кожному, абсолютно кожній людині, кожному з вас, хлопці. Просто ви неймовірно важливу справу робите. Будь ласка, тримайтеся і ми всі з вами. Якщо щось потрібно, пишіть, кажіть, телефонуйте. Можу сказати свій номер телефона 095 88 140 88. Телефонуйте, кажіть, що вам потрібно. Ми вам все зберемо, привеземо. Тільки будьте тут з нами, захищайте нас, будь ласка. Да.